Немножко объясняю, все знаете, да, что по правилам бокса нельзя работать босиком, Артем приезжал, и работает по правилам К1, не готовился, поэтому он сегодня босиком, у меня посолку и нету, по правила знаем, что можно ситуация вот Такая ситуация. же да. не ну, тяжеловесы как, не по Thank you.

ニチア。<music> <music>